Поступки, за которые придется нести ответственность этой теме, посвящено мероприятие. Оно так и называется «Подросток и закон». В зале шестые, седьмые и восьмые классы. Некоторые стоят на внутришкольном учете за плохое поведение, оценки или драки. Некоторые наблюдаются уже в инспекции по делам несовершеннолетних. Яркий пример – второклассник Саша Смолин. Учиться неинтересно, нравится только гулять. Правда, сегодня сознательность берет вверх. Учиться надо хорошо, что не работать там грузчика. А кем а а грузчик? а Я водителем. Беда в том, говорят учителя, что пока дети находятся на территории школы, соблюдается дисциплина и порядок. А за ее пределами за всеми не уследишь. Рядом лежащие магазины постоянно продают спиртные напитки. Я сама живу в этом районе и очень часто наблюдаю и постоянно ругаюсь тем, что детям продают и пиво, и сигареты. И мы наряды уже проводили со школьным инспектором своих детей, то есть наказывали, но наказание очень маленькое, 100 рублей там это не штраф для них, поэтому они продолжают продавать. Рассказывая о пагубном действии наркотиков и алкоголя, гости не запугивали школьников страшными последствиями. И взрослые лекторы и сверстники 42-й школы, которые подготовили спектакль, доступным языком пытались донести ⁇ Здоровые и умные дети ⁇⁇⁇ Будущее России ⁇ Если их не будет, если они э, ну, в неправильном направлении, скажем так, свою жизнь выберут, либо преступления начнут совершать, либо наркотические средства употреблять, то они будут вычеркнуты, скажем так, из жизни. Если они будут вычеркнуты из жизни, значит, и будущего у России не будет, будущего не будет у их родителей и у государства. Акция особенно актуальна перед летними каникулами, ведь далеко не все дети смогут поехать с родителями к морю или в летний лагерь. Многие ребята из той же 28-й школы, живущие в малообеспеченных и неблагополучных семьях, останутся в городе. Они не всегда могут посещать секции, которые бы хотели, потому что далеко и нет возможности поехать в ту или иную секцию. И опять же, я еще раз повторю, они предоставлены сами себе, а улица ⁇ это у нас не самый лучший учитель. Ну что, что он оступился и стал на учет, его поставили по делам совершеннолетних? Я ему все время говорю, мы все были детьми, мы все родом из детства, но только надо понять и учиться на своих ошибках. Дети должны почувствовать, что о них беспокоятся и заботятся. Если из ста подростков хотя бы несколько воспользуются полученными сегодня знаниями, это уже результат. Оксана Совакова, Андрей Глазырин, телекомпания Регион 45.